Привет, пацаны! Вот мы наконец-то на море сегодня уже, поздно вечером. Дорога была на море крайне тяжелая, очень большие пробки. Ехал на «Жигулях», кто знает, кто смотрит меня постоянно. Ехали на «Жигулях». Я вот за 15 лет первый раз у меня «Жигуль» закипел. Просто закипел, пришлось останавливаться, стоять на трассе, ждать, пока остынет радиатор. Вот видите, на квадроциклах катаются по пляжу пацаны. Темно уже совершенно. Но дискотека пока работает. Музычка классная. Вот, отдохнули немножко. Стемнело, вышли вот на пляж прогуляться, посмотреть, что тут и как. Кто не знает, это затока. Вот оно море. Сейчас попробую вам показать. Темно, конечно, капец. Вот вспышку включил. Вот оно море черное. Вот дальше, правда, нифига не видно. Только пляж. Море теплое. Комаров масса. Покусали, капец. Короче говоря, приехали, первый день отдыха. Такой внеочередной выпуск.